Путешествие Онегина. Блажен, кто с молоду был молод. Блажен, кто вовремя созрел. Кто постепенно жизни холод с летами вытерпеть умел. Кто странным снам не предавался. Кто черни светской не чуждался. Кто в 20 лет был франт или хват, а в 30 выгодно жена. Кто в 50 освободился от частных и других долгов. Кто доброй славы и чинов спокойно в очередь добился, о ком твердили целый век, НН прекрасный человек. Блажен, кто понял голос строгой, необходимости земной, кто в жизни шел большой дорогой столбовой, кто цель имел и к ней стремился, кто знал, зачем он в свет явился, и Богу душу передал, как откупщик или генерал. «Мы рождены, — сказал Сенека, — для пользы ближних и своей». Нельзя быть проще и ясней, но тяжело, прожив полвека, в минувшем видеть только след утраченных бесплодных лет. Несносно думать, что напрасно была нам молодость дана, что изменяли ей всечасно, что обманула нас она, что наши лучшие желания, что наши свежие мечтания истлели быстрой чередой, как листья осенью гнилой. Несносно видеть пред собою одних обедов длинный ряд, глядеть на жизнь, как на обряд, и вслед за чинную толпою идти, не разделяя с ней ни общих мнений, ни страстей. Предметом став суждений шумных, несносно, согласитесь в том, между людей благоразумных прослыть притворным чудаком, каким-то квакером, масоном, или доморощенным Байроном, или даже демоном моим. Онегин, вновь займусь им, убив на поединке друга, дожив без цели, без трудов до 26 годов, томясь в объятиях досуга, без службы, без жены, без дел, быть чем-нибудь давно хотел. Наскуча или слыть мельмотом, или маской щеголять иной, проснулся раз он патриотом, дождливой, скучную порой. Россия, господа, мгновенно ему понравилась отменно. И решено, уж он влюблен, уж Русью, только бредит он, уж он Европу ненавидит. С ее политикой сухой, с ее развратной суетой. Онегин едет, он увидит святую Русь, ее поля, пустыни, грады и моря. Он собрался и, слава Богу, июля 3-го числа, коляска легкая в дорогу, его по почте понесла. Среди равнины полудикой он видит Новгород великой. Смирились площади. Среди них мятежный колокол утих. Не бродят тени великанов. Завоеватель скандинав, законодатель Ярослав, щитою грозных Иоаннов. И в круг поникнувших церквей кипит народ минувших дней. Тоска, тоска! Спешит Евгений скорее далее. Теперь мелькают мельком, будто тени. Пред ним Валдай, Торжок и Тверь. Тут у привязчивых крестьянок берет 3 связки он баранок. Здесь покупает туфли. Там, по гордым волжским берегам, он скачет сонный. Кони мчатся то по горам, то вдоль реки. Мелькают версты, ямщики поют и свищут, и бронятся, пыль вьется. Вот Евгений мой в Москве проснулся на Тверской. Москва Онегина встречает своей спесивой суетой,
своими девами прельщает, стерляжьей почует ухой. В палате английского клуба, народных заседаний проба, безмолвно в думу погружен, о кашах пренья слышит он. Замечен он, об нем толкуют, разноречивая молва, им занимается Москва, его шпионом именует, слагает в честь его стихи и производит в женихи. Тоска! Тоска! Он в Нижний хочет, в отчизну Минина. Пред ним Макарьев суетно хлопочет, кипит обилием своим. Сюда жемчуг привез индеец, поддельные вины европеец. Табун бракованных коней пригнал завозчик из степей. Игрок привез своих колоды и горсть услужливых костей. Помещик спелых дочерей, а дочки прошлогодней моды. Всяк суетится, лжет за двух, и всюду меркантильный дух. Тоска. Евгений ждет погоды. Уж Волга, рек, озер, краса. Его зовет на пашны воды под полотняны паруса. Взманить охотника нетрудно, наняв купеческое судно, поплыл он быстро вниз реки. Надулась Волга, бурлаки, опершись на багры стальные, унывным голосом поют про тот разбойничий приют, про те разъезды удалые, как Стенька Разин в старину кровавил волжскую волну. Поют про тех гостей незваных, что жгли да резали. Но вот среди степей своих песчаных, на берегу соленых вод, торговый Астрахань открылся. Онегин только углубился в воспоминания прошлых дней. Как жар полуденных лучей и комаров нахальных тучи, пища жужжа со всех сторон, его встречают. И взбешен Каспийских вод брега сыпучи, он оставляет тот же час. Тоска! Он едет на Кавказ. Он видит. Терек своенравный, крутые, роет берега. Пред ним парит орел державный, стоит олень, склонив рога. Верблюд лежит в тени утеса, в лугах несется конь черкеса. И в круг кочующих шатров пасутся овцы калмыков. Вдали кавказские громады, к ним путь открыт. Пробилась брань за их естественную грань, через их опасные преграды. Брега Арагвы и Куры узрели русские шатры. Уже пустыни сторож вечный, стесненный холмами вокруг, стоит Бешту остроконечный и зеленеющий Машук. Машук! Податель струй целебных, вокруг ручьев его волшебных, больных цеснится целый рой. Кто жертва чести боевой, кто ямороя, кто киприды? Страдалец мыслит жизни нить в волнах могущих укрепить, кокетка злых годов обиды на дне оставить, а старик помолодеть, хотя на миг. Питая горькие размышления среди печальной их семьи, Онегин взором сожаления глядит на чудные струи и мыслит грустью отуманен. Зачем
Я пулей в грудь не ранен. Зачем мне хилый я старик, как этот бедный откупщик? Зачем, как тульский заседатель, я не лежу в параличе? Зачем мне чувствую в плече хоть ревматизма? Ах, создатель! И я, как эти господа, надежду мог бы знать тогда. Блажен, кто стар, блажен, кто болен, над кем лежит судьба рука. Но я здоров, я молод, волен, что мне ждать? Тоска, тоска! Простите, снежный гор вершины, и вы, кубанские равнины. Он едет к берегам иным, он прибыл из Тамани в Крым, воображению край священный. С Атридом спорил там Пилад, там закололся Митридат, и там пел Мицкевич вдохновенный, и посреди прибрежных скал свою Литву воспоминал. Прекрасные вы, брега Тавриды, когда вас видишь с корабля, при свете, значит, утренней Киприды, как вас впервой увидел я. Вы мне предстали в блеске мрачном, сияли груды ваших гор, долин, деревьев, сел узор. Разостлан был передо мною, а там меж хижинок татар. Какой во мне проснулся жар, какой волшебную тоскою стеснялась пламенная грудь, но муза прошлое забудь. Какие б чувства ни таились тогда во мне, теперь их нет. Они прошли и изменились. Мир вам, тревоги прошлых лет. В ту пору мне казались нужны пустыни, волн края жемчужны, и море шум, и груды скал, и гордые девы идеал. И безымянные страдания, другие дни, другие сны. Смирились мы, вы, моей весны, высокопарные мечтания. И в поэтический бокал воды я много подмешал. Иные нужны мне картины. Люблю песчаный косогор, перед избушкой две рябины, калитку, сломанный забор. На небе серенькие тучи, перед гумном соломы куча, да пруд под сенью ив густых, раздолье уток молодых. Теперь мила мне была лайка, да пьяный топот трепака перед пророгом кабака. Мой идеал теперь хозяйка, мои желания покой, да щей горшок, да сам большой. Порой дождливую наметни я, завернув на скотненный двор, тьфу, прозаические бредни фламандской школы, пестрый сор. Таков ли был я, расцветая? Скажи, фонтан Бахчисарая, такие ли мысли мне на ум навел твой бесконечный шум, когда безмолвно пред тобою зарему я воображал средь пышных, опустелых зал? Спустя 3 года вслед за мною с китаец в той же стороне Онегин вспомнил обо мне. Я жил тогда в Одессе пыльной, там долго ясны небеса, там хлопотливо торг обильный свои подъемлет паруса. Там все Европой дышит, веет, все блещет югом и пестреет разнообразностью живой. Язык Италии золотой звучит по улице веселый, где ходит гордый славянин, француз, испанец, армянин и грек и молдаван тяжелый, и сын египетской земли, корсар в отставке Морали. Одессу звучными стихами наш друг Туманский описал, но он пристрастными глазами в то время на нее взирал. Приехав, он прямым поэтом пошел бродить со своим ларнетом один над морем и потом очаровательным пером сады одесские прославил. Все хорошо, но дело в том, что степь ногая там кругом. Кое-где недавний труд заставил молодые ветви в знойный день давать насильственную тень. А где бишь мой рассказ несвязный? В Одессе пыльной, я сказал, я мог сказать в Одессе грязной. И тут бы прав не солгал. В году недель 5-6 Одесса по воле бурного завеса потоплена, запружена, в густой грязи погружена. Все дома на аршин загрязнут, лишь на ходулях пешеход по улице дерзает вброд. Кареты люди тонут, вязнут, и в дрожках вол рога склоня сменяет хилого коня. Но уж дробит каменья молот, и скоро звонкой мостовой покроется спасенный город, как будто кованый броня.
Однако все Одессе влажной есть еще недостаток важный. Чем вы думали, воды? Потребны тяжкие труды. Что ж, это небольшое горе, особенно когда вино беспошлино привезено, но солнце южное, но море. Чего ж нам более, друзья, благословенные края? Бывало, пушка заревая, лишь только грянет с корабля, с крутого берега сбегая, уж к морю оправляюсь я. Потом за трубкой раскаленной, волной соленной, оживленной, как мусульман в своем раю, с восточной гущей кофе пью. Иду гулять, уж благосклонно открыт казино, чашек звон там расстается, на балкон маркер выходит полусонный, с метлой в руках и у крыльца уже сошлись два купца. Глядишь, и площадь запестрела, все оживилось здесь и там, бегут за делом и без дела, однако больше по делам. Дитя расчеты отваги идет купец взглянуть на флаги. Поведать, шлют ли небеса ему знакомы паруса. Какие новые товары вступили нынче в карантин? Придут ли бочки жданных вин? И что чума, и где пожары? И нет ли голода, войны или подобной новизны? Но мы, ребята без печали, среди заботливых купцов, мы только устриц ожидали от цареградских берегов. Что устрицы пришли. О, радость глотать из раковин морских затворниц жирных и живых, слегка обрызнутых лимоном. Шум, споры, легкое вино из погребов принесено на стол услужливым атоном. Часы летят, а грозный счет меж тем невидимо растет. Уж темнеет вечер синий, пора нам в оперу скорей. Там упоительный Россини, Европы баловень Орфей. Не внемля критики суровой, он вечно тот же, вечно новый. Он звуки льет, они кипят, они текут, они горят, как поцелуи молодые. Все в неге, в пламень любви, как зашипевшего АИ, струя и брызги золотые. Но, господа, позволено ль с вином равнять дареми соль? А только ль там очарование? А разыскательный лорнет, а закулисные свидания, а примадонна, а балет, а ложа, где красотой блистая, негацанка молодая, самолюбивая там на толпой рабов окружена. Она и внемлет, и не внемлет, и к авантюре, и мольбам, и шутки с лестью пополам, а муж в углу за нею дремлет. В просонках фора закричит, зевнет и снова захрапит. Финал гремит, пустеет зала, шумя торопится разъезд, толпа на площадь побежала, при блеске фонарей звезд. Сыны Авзонии счастливы, слегка поют мотив игривый, его невольно затвердив. А мы ревем речитатив, но поздно, тихо спит Одесса, и бездыханной тепла немая ночь. Луна взошла, прозрачная, легкая завеса объемлет небо, все молчит, лишь море черное шумит. Итак, я жил тогда в Одессе, среди новоизбранных друзей, забыв о сумрачном повесе героя повести моей. Онегин никогда со мною не хвастал дружбой почтовую, а я, счастливый человек, не переписывался век ни с кем. Каким же изумлением, судите, был я поражен, когда ко мне явился он, неприглашенным привидением. Как громко ахнули друзья, и как обрадовался я. Святая дружба, глаз натуры. Взглянув друг на друга потом, как цицероновы авгуры, мы рассмеялись тишком. Недолго вместе мы бродили по берегам Эвксинских вод. Судьбы нас снова разлучили, и нам назначили поход. Онегин, очень охлажденный и тем, что видел, насыщенный, пустился к Невским берегам. А я от милых южных дам, от жирных устриц черноморских, от оперы, от темных лож и, слава богу, от вельмож, уехал в тень лесов Тригорских, в далекий северный уезд, и был печален мой приезд. О, где б судьба не назначала мне безымянный уголок, где б ни был я, куда б ни мчала,
а на смиренный мой челнок, где поздний мир мне б не сулила, где б не ждала меня могила, везде, везде, в душе моей, благословлю моих друзей. Нет-нет, нигде не позабуду их милых, ласковых речей. Вдали один, среди людей, воображать я вечно буду вас, тени прибрежных ив, вас, мир и сон тригорских нив. И берег Сороти отлогой, и полосатые холмы, и в рощь скрытые дороги, и дом, где пировали мы, приют сияньем мус одетый, младым языковым воспетый, когда из капища наук являлся он в наш стельский круг, и нимфу Сороти прославил, и огласил поля кругом очаровательным стихом. Но там и я свой след оставил, там ветру в дар на темную ель повесил звонкую свирель.